Всем привет! Начинаем смену на потайне на кране на башенном. Строим школу. Потихоньку расскажу, покажу, где, что, как, с кем работаем. Интересные моменты. Ну и так пообщаемся. Посмотрим, что получится. Кран башенный, подтаем. Зима на дворе. Расцвело уже. Работаем с 7 утра. Там темень полнейшая. Ночью не очень люблю работать. Не видно ничего. Туда расцветет, да как мило делаем. Так ты заранее показывай, куда подводить, ложить. Ты встал сюда, вот здесь стоишь, сюда я подводил, потом сюда ты меня ведешь. Баран, блядь. О, дебил, кусок, блядь, дебила, блядь.
Вот как-то так потихоньку буду показывать, рассказывать, что, где что интересное будет.